Дима вас, шановні глядачі телеканалу Смарт. З вами знову розважальна програма Розумовий фітнес і я її ведуча Юлія Жовнір. Сьогодні ми поговоримо про вулицю Коцюбинську, одну з головних і одну з найулюбленіших вулиць Вінниці. Ми продовжуємо наше рухання, наше путешествие по любимому місті. Перейдячи по центральному мосту через річку Южний Бук ми попадаємо на Октябрьську площу. Вернее, площадь Октябрьской революции. Уже многие сегодняшние школьники не знают, почему она так называется. Но, тем не менее, это название сохранилось в честь социалистической революции 17 года. И ну, площадь носит это имя. Здесь, на площади, пересекаются три центральных улицы Замостия. Это улица Островского, Коцебинского и Киевской. В свое время до строительства окружной дороги это был самый напряженный перекресток города. Здесь пересекались транспортные потоки со Львова на Одессу, из Киева на Одессу. Здесь было движение трамвая и троллейбуса. И несмотря на это пробок автомобильных тогда еще не наблюдалось. Случались интересные случаи, троллейбус с улицы Островского здесь делал левый поворот, не заезжая, как сейчас, на улицу Нансена. И э, довольно часто из-за сложной контактной сети э, штанги троллейбуса слетали, и пассажирам приходилось выходить из троллейбуса и проталкивать его до участка, где можно было поднять штанги. Ну, двинемся дальше э, по улице Коцебинского. С правой стороны здесь находится здание строительного техникума. До войны здесь был народный дом, своеобразный дом культуры, где можно было также позаниматься, послушать лекции, как и в современных домах, домах культуры. Но во время войны он был разрушен, и затем на этом месте построен строительный технику. За строительным техником можно наблюдать учебные корпуса института. Еще последнее время здесь были здания школы номер 8. В мое время это была одна из немногих школ в Виннице, где учение проводилось на украинском языке. А напротив строительного техникума стоит торговый центр. Когда он строился, он назывался комплекс «Детский мир» и был филиалом универмага. Но со временем хозяева поменялись, наполнение поменялось, и сейчас он имеет такое название, которое мы можем видеть на его вывеске. Но интересно, что на месте этого комплекса и на месте жилого дома девятиэтажного когда-то стояли одноэтажные домики. И они были очень интересны тем, что располагаясь на довольно крутом склоне улицы, они подход к ним был на ступеньках, так как в этих домиках было много магазинов то, чтобы попасть в магазин, надо было подняться на несколько ступенек. Ступеньки были общие на, всей протяжении, на всем протяжении домов. И поэтому в самом нижнем домике, в котором находилась аптека, высота ступенек достигала высоты целого этажа. Ну и эта аптека так и получила свое название – аптека на ступеньках. Ну дальше, двигаясь по Коцюбинскому, мы пересекаем улицы Нансена. И здесь, на углу улицы, когда-то находилась главная проходная электротехнического завода, его дом культуры. Ну, на месте дома культуры, вернее, в этом же помещении, сейчас находится фирменный магазин. А на территории электротехнического завода было очень интересное здание, которое сохранилось после революционных времен. Здание, одно из зданий трамвайного депо. Здание с интересной архитектурой, но, к сожалению, оно попало... Пацнос, і тепер ми його не можемо наблюдати. А для найактивнішого глядача, який десь правильно відповідь на наше запитання, чекає подарунок від розумового фітнесу.